Я не буду с тобой играть. Я занят. Ну, тут и все. Вот уже и Сёма пробрался. Ну что, можно начинать. Добрый день, друзья! А случаются в жизни чудеса? Случается. Теперь я в этом точно уверена. История одного цветка. Это пират Пикатти. И удивительно это тем, что когда я начала вспоминать историю этого цветка, даже не знаю, получилось так, что я его показывала в самом-самом первом своем видео. И уж случайно или не случайно, но пирата Пикатти я назвала в тот момент бабочкой. А бабочкой он далеко не был. И кто-то мне написал: да какая же это бабочка? Это обыкновенный пират. Но с покупки этого цветка прошло 5 лет. И вы не поверите. Он стал бабочкой. Почему случилось такое чудесное превращение? Я, конечно же, не знаю. Никаких специальных мер к этому я не принимала. Да и как это можно принять или что-то с этим цветком сделать, когда прошло 5 лет после покупки? Ну ладно бы, если бы я его купила в прошлом году. Тогда, ну, все может быть, потому что сейчас очень активно стараются вырастить нам на продаже бабочек, потому что они нам очень нравятся. Но я нашла первую фотографию, которую я сделала этого цветка, и покажу вам ее или здесь, где будет место показать эту фотографию. Это был сентябрь 2017 года. Я покупала этот цветок в Икее. Потом Икея почему-то перестала делать такие интересные или заказывать поставки. И вообще у них ассортимент цветов сейчас, ну, по крайней мере, в нашем городе небольшой. А вот еще в 17-16 году практически все цветы покупались в Икее. Там был большой, красивый выбор этих цветов. И одна из последних покупок — это был пират. Очень мне понравились лепестки с разводами. Я даже не знала его названия. И спросив на каком-то форуме, мне сказали: это пират Пикатти бабочка. Почему бабочка, я не знаю. Но на тот момент никакой бабочкой он, конечно, не был. И цвел он каждый год. И еще будет несколько фотографий. Я его каждый год почти фотографирую, потому что очень интересно бывает. Он выцветает немного. И здесь нижние цветы более таким бледно-розово-фиолетовым цветом. А когда он расцветает, он очень яркий и очень красивый. И ничего не предвещало. Я знаю, что, как всегда, пират распустится. И утром поворачиваю голову и, что называется, открыв рот, и говорю: бабочка. Вот почему, отчего через 5 лет вдруг он стал бабочкой. Но этот цветок не один раз я показывала. В декабре я показывала пересадку цветка с омоложением. И именно этот цветок был выбран для показа. Этот ролик набрал почти 1,5 миллиона просмотров. После пересадки
Вот почти год он простоял, он не цвел весной, он доращивал корни, доращивал листики, и только осенью выпустил цветонос. Ну, он обычно всегда в это время и цветет до весны. Начинает цвести где-то в январе и заканчивает цвести, ну, приблизительно в июне. Первый год, когда он выпустил первый цветонос, ну, может, это было на гормонах, он цвел не переставая, доращивая бутончики целый год. А потом перешел на свою обычную систему. Цветонос, цветем в январе, заканчиваем в июне. Ну вот прошлый год он, по-моему, пропустил. Хотя точно не уверена. Но не слежу я за ним вот так, чтобы прямо именно за этим цветком следить. Но в этот раз он меня просто поразил. Как это могло случиться? Я не знаю. И объяснить никак не могу. Но, наверное, 3 года назад я не просто так ошиблась и назвала его бабочкой. И он в благодарность за то, что я его так назвала, расцвел бабочкой. Удивительно. Оказывается, случаются чудеса. Теперь я это точно знаю. Конечно, не омоложение способствовало тому, чтобы он так расцвел. Нет, конечно. Но просто вот с этим цветком как-то получается так, что и начался канал. Конечно, не только был показан этот цветок, но в самом первом видео присутствует этот цветок. Омоложение с этим цветком происходило. То есть я его периодически показываю и что-то о нем рассказываю. Как-то я его сравнивала вместе с попугаем, ставила вместе. Тоже интересно. Они у меня так и стоят всегда вместе на подоконнике в кухне. И вот такое чудо. Вот такое чудо через 5 лет после покупки. И через год после омоложения. Хочу, чтобы ваши орхидеи вдруг тоже все-все зацвели бабочками. Я вам этого желаю. А сама, конечно, очень счастлива и довольна. Не уверена, что он в следующий раз будет бабочкой. Но хотя бы одно цветение. Очень приятное. Расскажите в комментариях, может, и у вас бывают такие невероятные истории. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.